Как выглядит французский юмор. Вчера ужинали с Сергеем на террасе, там на улочке в Ницце, И стали свидетелем чужого разговора. Что там оно, расскажи, Сереб, я начало пропустил. Британцы сидели напротив входа во французский ресторан со столетней историей и наблюдали за тем, как два француза что-то едят. И они спрашивают их на английском. Sorry, sorry, excuse me, what is the name of your dishes? Ну, что-то вот такого плана, диалог. А французы, ну, первый раз сделали вид, что не, не, ну, не заметили, хотя мы в метре от них сидели. Вот, тут подходит еще официант к этим двум французам, отходит, и тут эти британцы или американцы опять повторяют свой вопрос, как же называется это блюдо, которое вы едите. Они говорят на французском что-то типа Они вот-вот, они еще раз повторяют жертвэ» И французы понимают, что британцы эти не понимают, что они сказали, и говорят щитов оф он, не, он говорит, вы знаете, это такое очень вкусное, но редкое блюдо, вы его, наверное, не знаете. Ну, переводится на английский примерно как э, ну, sheet of the dog», то есть собачье дерьмо. То есть француз сказал. Да. Они между собой такие пересмотрели, щитов the dog повторили. Они говорят, эти французы, нет, щитов the dog. И вообще невозмутимо, даже не улыбнулись ни разу друг другу. Ну мы так стал светилями. Даже я поверил, что такое блюдо. Бывало. Реально подумали, что оно называется собачье дерьмо. И начали гуглить эту историю, этот ресторан, его меню. Нет ли случайно там действительно каких-то похожих названий, названий. Похожих на, на то, что мы услышали? Но, Но нет, это <laughs> была шутка юмора такая французская. Причем надо отдать должное французам, они держались до конца. Да, да, они не ржали никаких эмоций. Не ржали, ели. вообще не подавали никаких эмоций. И вот, вот мы почувствовали вот эту тонкость французского юмора. И французского шовинизма. Да. Поэтому едете в Францию, учите французский. На английском могут у вас вот так вот с вами пошутить, и вы не поймете, то ли он шутит, то ли там действительно есть собачье дерьмо в меню.